Организм что делает? Выделяет гистамин. Гистамин – это гормон жажды в первую очередь. И боли в суставах, астматические приступы, все связаны с этим гормоном. Этот гормон отвечает за что? Он удерживает воду. Вы понимаете, друзья? Когда вы даете антигистаминные препараты, вы решаете суть вопроса? Нет, вы просто убираете сигнализатор и гормон, отвечающий за то, чтобы регулировать баланс воды в организме. Результат – проблема не решается, она усугубляется и доходит до критических состояний, вплоть до летального исхода. Особенно если касается бронхов и астмы. Да? Первое правило. Нужно давать все, что растворяет, разжижает и устраняет застой. Правильная щелочная вода в горячем виде. Правильные жиры нужны, потому что жиры правильные растворяют плохие жиры. И у нас эта концепция, я вас долго не кружу, я просто по верхам иду специально для чего, чтобы вы поняли, чему мы вас хотим научить.